Есть Северная Америка, воздвигнутые памятники птицам. Так, в городе Бостоне воробьям поставлен памятник. Хотя в городе Бостоне раньше в фауне не было воробьев, и они были завезены из Англии. Памятник поставлен, потому что они спасли первых поселенцев от голодной смерти, когда тут появились гусеницы. Их было такое множество, что казалось, земля шевелится под ногами. И все это делает пернатых чудесным украшением природы. Но не только славятся этими птицами. Многие живописцы посвятили свое творчество изображению родной природы. В школьном курсе, наверное, каждый из вас может мне сказать, какие произведения искусства вы знаете хорошо о скелете, поэтому, пожалуйста, с вами вам поможете вспомнить, какие же особенности. Есть такие мешки, которые охлаждают тело в полете, и поэтому птицы не замерзают. Совершенно правильно. Это множество мелких сросшихся костей. Это цепка. Какое значение имеет цепка? При приземлении она смягчает толчок. Совершенно правильно. Если бы не было цепки у птиц, то у них было постоянно испарсение головного мозга. Молодец, молодец. А имеет что? Втекаем. Что имеет? Выступ. Как называется выступ? Мельки. Большие грудные мышцы прикрепляются к данной части. Далее. В этой части какие расположены позвонки? Поясничные и листовые. Что с ними произошло? Так, и поэтому это имеет очень большое значение, когда птица повисает в полете. На реке Бур, по имени которой и назван город. Здесь родился известнейший художник Александр Александрович Дейнека. Мы видим, что и на данном, и на другом гербе расположены птицы. Нужно найти соответствие, используя таксономические единицы. То есть вы должны взять карточки и расположить в таком порядке, как записаны слова: большая, синица, воробьинообразные, птицы и позвоночные. Пожалуйста, эта птица. Древняя птица. Она вымерла около 150 миллионов лет тому назад. Который позволяет переваривать пищу за около 2 часов. Так, еще. Потом сердце. Есть какая-то перегородка, которая идет И особенности птиц. Воздушные мешки, вы уже сказали. Далее, а нервная система, в частности, она представлена головной и спинной. Смотрите, дети, какое сырое, а какое вареное. Я объяснить. Первое улица больше, второе меньше. Объясните, почему? Потому что есть жидкость, сила трения больше. Желток и белок имеют разную скорость вращения. Белок находится дальше от диска вращения. Соответственно, когда мы приводим расчетное движение, то между белком и желтком происходит стеклотрение, поэтому оно движется медленно. А желток и белок, они имеют единое тело, поэтому яйцо вращается быстрее. Как природный аналог молнии. Покажите, почему пирог? Для того, чтобы объяснить, мы всегда должны знать строение. Любой ответ связан со строением. Итак, пирог. Давайте вспомним строение пирога. Из чего он состоит? Да, очин. Нижняя часть апохала. Апохал состоит из бороздок первого и второго порядка. У бороздок первого порядка есть крючки, а у второго порядка нет. И поэтому бороздки первого порядка цепляются за бороздки второго порядка. Молодец, молодец. И если мы будем с вами разделять, то они как бы пружинят, да? То есть нам нужно приложить силу, чтобы их разорвать. Молодцы. Гнездовых птиц вылупляется опушенный птичий. Вера, почуть-чуть. Птицы различают не только основные цвета, но и оттенки. Кишечник заканчивается дыхательной гимнастикой. Она действует на мозг как массаж на тело. Итак, каждая буква массажирует отдельный орган.
И на мозг зрение слух, Е на горло, О сердце, У живот, А конечности, М душа, на организм. Мы делаем вдох через мозг. И на выдохе произносим. К концу подходит урок. А что урок? Каков урок? Мы занимались не напрасно. Вы отвечали все прекрасно. Сегодня всем я ставлю 5, а завтра все начнем опять. Я думаю, ты у нас будешь настоящим будущим биологом. Такие замечательные знания показывали ребенок. Я думаю, мы еще в городе услышим не раз о тебе, как о призере или победителе городских даже олимпиад.